понимаем в какую игру играет руководство страны но если президент сказал что ему нужен этот закон для дипломатических усилий он имеет право как глава государства показать обществу что его направление было правильным. мы его поддержали но поставили четкое условия чтобы между перемириями были реально укреплялись наши войска наша военная промышленность проводились реформы между небольшие косметические изменения. Поэтому мы договорились. Первое, он нас приглашает как военных депутатов на зустріч а, с а, командирами бригад. И мы разговариваем про господина Муженко. Потому что это прерогатива президента. Никуда, по его мнению, не имеем права лезть. Но нас народ требует наши депутаты. Тем более, там же наши глаза один Второе. Мы потребовали, чтобы было принято постановление Верховной Рады о признании территории оккупированной. То есть есть опасения, его и школа сказывала, и бьют, что это шаг в сторону сдачи национальных интересов. Тогда сделаем шаг назад, чтобы уже не было потом разговора. То есть президент имеет право, мы ему помогли. И третье, это комиссия по гражданскому контролю за военной организацией государства, которая должна была быть создана, ну это, скажем так, внутренняя специфика работы Рады, и должен быть ответственный за военную реформу правительства. Договорились, мы поддержали, ну, дальше назывались события так. В начале недели мне звонок с администрации президента. Наконец-таки проводится встреча с военными депутатами, президентом и командирами бригад. Прошу вас приезжать. Я говорю, я в Одессе. Да, ну это вообще-то через полчаса будет, извините. В следующий раз. Звоню Тарасу Поступку. Это э, от самопомощи кандидат. Бывший разведчик 128-й бригады, который во время событий в Дебальцево был там же, где я. Только он был с 128-й Дебальцева, mm -hmm. я был в Углегорске и в Лобминово с Донбасса. А он, оказывается, в Тернополе в это время. То есть э, мы поговорили с Тарасом, вспомнили, что мы в молодости еще хотели стать в детстве, космонавтами. Но, к сожалению, из Одессы, и из Тернополя за полчаса даже с космическим кораблем не доберешься. Вспомнили первый раз, когда мы не смогли встретиться с начальником генерального штаба, мы его пригласили на комитет по вопросам безопасности и обороны Верховной Рады, а он улетел в Абудаби. Таким образом, время и расстояние мешают нам встретиться. Пока, слушай. Понятно, что...